Привет! Это канал «Архив секретно». Сегодня мы поговорим о женщине, которую, казалось, знал весь мир. Но на самом деле не понимал почти никто. 31 августа 1997 года время в Лондоне словно остановилось. Тысячи цветов у ворот Кенсингтонского дворца и миллионы людей в трауре по всему миру. Она не была королевой по титулу, но она стала единственной королевой людских сердец. Но задумывались ли вы когда-нибудь, что скрывалось за этой безупречной картинкой? За ослепительной улыбкой леди Ди пряталась история самого громкого и болезненного противостояния в современной истории Британии. Это не была просто семейная драма о неверности. Это была настоящая война живого чувствующего человека против ледяной тысячелетней машины королевского протокола. Почему Виндзоры так и не смогли принять Диану? Какую цену на самом деле она заплатила за попытку остаться собой в золотой клетке Букингемского дворца? И как одна женщина, не имея власти, смогла изменить монархию навсегда? Сегодня мы разберем истинную цену королевского протокола и узнаем, почему Диана Спенсер стала главной угрозой для британского престола. История Дианы Спенсер часто подается как сказка о Золушке. Но правда в том, что Диана была знатнее самих Виндзоров. В ее жилах текла кровь Стюартов и Тюдоров, а родовое поместье Элторп хранило тайны, которым было больше 500 лет. Представьте, юная, почти прозрачная девушка, которая работает помощницей в детском саду, внезапно оказывается в эпицентре внимания всей Британии. Для королевской семьи она была идеальным кандидатом. Чистый лист, без прошлого, без скандалов, послушная деталь, маленький винтик, который должен был идеально встать в шестеренки монархии. Прежде чем мы перейдем к моменту, когда этот идеальный план начал рушиться, я прошу вас поставить лайк этому видео. Это поможет алгоритмам YouTube рассказать историю Дианы как можно большему числу людей. Ведь ее голос заслуживает того, чтобы звучать и сегодня. Когда принц Чарльз сделал ей предложение в саду Виндзорского замка, Диана рассмеялась от неожиданности. Она верила, что ее ждет любовь. Она не знала, что за этим предложением стоял холодный расчет Елизаветы II и ее советников. Кстати, как вы считаете, знала ли Диана в тот момент, на что подписывается? Или она была слишком юной и неопытной, чтобы разглядеть ловушку за блеском короны? Напишите ваше мнение в комментариях, давайте пообщаемся. Обратите внимание на одну деталь. Во время обручения Диана сама выбрала кольцо из каталога, а не из семейной коллекции. Уже тогда, в этой маленькой покупке, проявилось ее желание быть собой. Но это было лишь начало. Настоящая буря поднялась в день, когда атласный шлейф ее свадебного платья длиной в 7 метров коснулся ступеней собора Святого Павла. 29 июля 1981 года весь мир замер у экранов, наблюдая за свадьбой века. Диана в облаке шелка и кружева выглядела как истинная принцесса из сказки. Но мало кто знал, что в этот момент ее сердце сжималось от страха. Проходя к алтарю, она искала глазами не только своего будущего мужа, но и ее, соперницу, Камилу Паркер Боулс. Важно отметить, что предчувствие беды появилось у Дианы еще до венчания. За несколько дней до торжества она наткнулась на подарок, который Чарльз приготовил для своей давней возлюбленной Камилы. Золотой браслет с гравировкой их тайных имен. Сказка начала осыпаться пеплом, еще не успев начаться. Когда молодожены отправились в круиз по Средиземному морю на яхте «Британия», мир ждал кадров сияющей любви. Но реальность была поистине пугающей. Пока Диана пыталась привыкнуть к новой роли, Чарльз проводил часы за чтением книг и обсуждением дел с Камилой по телефону. Из дневника принца однажды выпали 2 фотографии его любовницы, прямо на глазах у молодой жены. Именно в эти дни у Дианы начались первые приступы булимии, страшного недуга, который станет ее тайным спутником на долгие-долгие годы. Организм словно отказывался принимать ту фальшивую реальность, которую ей навязывали. Но это было не самое шокирующее. Обратите пристальное внимание. Когда Диана, доведенная до отчаяния, обратилась за помощью к Елизавете II, она лишь услышала холодное «Чарльз безнадежен». Двери Букингемского дворца захлопнулись. Диана осталась один на один со своей болью и бесконечными коридорами, в которых каждый шорох докладывался службе безопасности. С этого момента она поняла, если она хочет выжить, ей нужно перестать быть просто женой наследника. Ей нужно стать кем-то гораздо большим.
В середине 80-х стены Букингемского дворца стали для Дианы окончательно ледяными. Но за их пределами происходило почти невероятное. Пока Виндзоры следовали девизу «никогда не жалуйся, никогда не объясняй», Диана выбрала совсем другой путь. Путь абсолютной, тотальной искренности. Обратите внимание на этот переломный момент. Диана стала первой в истории королевской особой, которая отказалась носить перчатки во время официальных визитов. Она хотела чувствовать тепло рук людей, к которым прикасалась. Когда на свет появились Уильям и Гарри, Диана совершила настоящий переворот в воспитании наследников. Она сама выбирала им имена, сама возила в школу и, что было неслыханно, брала их с собой в королевские туры. Она хотела, чтобы ее дети видели реальный мир, с очередями в Макдональдсе, с бездомными на улицах Лондона. Пожалуй, самым смелым ее шагом стал визит в клинику для больных СПИДом в 1987 году. В то время мир был охвачен ужасом перед этой болезнью, а предрассудки были сильнее медицины. Диана вошла в палату и без тени сомнения пожала руку умирающему пациенту без перчаток. Одним этим жестом она сделала для борьбы со стигмой больше, чем все политики мира. Но чем сильнее ее обожал народ, тем больше ее опасались в Букингемском дворце. Популярность Дианы стала затмевать самого Чарльза и даже королеву. Диана стала королевой людских сердец, и это было титулом, который невозможно отобрать, но за который пришлось заплатить сполна. Но знаете, что было самым странным? Пока Диана сияла на обложках, за ней уже была установлена слежка. В ее комнатах искали записывающие устройства, а ее телефонные разговоры начали странным образом утекать в прессу. Большая игра против принцессы перешла в открытую фазу. К началу 90-х Диана уже не просто нарушала правила, она стала прямой угрозой стабильности британской короны. Отношения с Елизаветой II превратились в холодную войну. Говорят, королева долгое время верила, что Диана просто неуравновешенная, но вскоре поняла, перед ней самый опасный противник, которого когда-либо видели Виндзоры. Важно отметить, Диана была убеждена, что за ней следят. Она всерьез опасалась, что ее машина может попасть в аварию из-за неисправности тормозов. Сегодня это звучит как сюжет триллера, но тогда принцесса писала об этом в своих личных письмах, словно пытаясь оставить след для будущего следствия. Была ли это слежка паранойей? Или британские спецслужбы Ми-6 действительно получили приказ нейтрализовать неудобную принцессу, которая знала слишком много тайн дворца? Вопрос остается открытым. До сих пор, спустя десятилетия, мир не может прийти к единому мнению о той роковой ночи в парижском тоннеле Альма. Официальное следствие винит нетрезвого водителя и преследующих папарацци, но тысячи людей верят в иную версию. Слишком много странных совпадений, слишком быстро были стерты улики. А как вы думаете, была ли смерть Дианы трагической случайностью или это была тщательно спланированная акция? Могла ли королевская семья пойти на такой отчаянный шаг ради сохранения престола? Обратите внимание, после развода Диана лишилась не только титула, но и королевской охраны. Она стала уязвимой. И именно в этот момент в ее жизни появляется Доди Аль-Файед, сын египетского миллиардера, чей союз с матерью будущего короля Британии был для Виндзоров страшным сном. Но самое шокирующее произошло за несколько месяцев до финала. Диана знала, что кольцо сжимается. Она искала свободы, но казалось, что чем дальше она убегает от Букингема, тем длиннее становится тень, которую он отбрасывает на ее жизнь. Ноябрь 1995 года. Вечерний эфир BBC. Пока королевская семья готовилась к очередному спокойному ужину, Диана нанесла удар, который заставил Букингемский дворец содрогнуться. Это было то самое знаменитое интервью программе «Панорама». Обратите внимание на ее взгляд. Она сидела перед камерой с густо подведенными глазами в черном жакете, готовая не защищаться, а атаковать. Именно тогда прозвучала фраза, ставшая приговором ее браку. «В этом браке нас было 3, а это, знаете ли, многовато». Это не было просто признанием обманутой женщины. Диана открыто заговорила о своей борьбе с депрессией, о булимии, и, что самое шокирующее для монархии, она поставила под сомнение способность Чарльза быть королем. Она сорвала позолоту с королевских ворот, показав миру, что за ними скрывается не сказка, а выжженная земля. Реакция королевы была молниеносной. Елизавета II лично написала Диане письмо с требованием развода. Спустя год, в 1996-м, Диана получила свободу, но потеряла статус ее королевского высочества.
Говорят, что ее сын, юный принц Уильям, пообещал матери: «Не волнуйся, мама, когда я стану королем, я верну тебе твой титул». Но судьба распорядилась иначе. Она осталась просто Дианой. Но именно в этот момент ее влияние достигло пика. Свободная от оков протокола, она начала свою самую масштабную миссию — борьбу против противопехотных мин. Кадры, где принцесса в защитном жилете идет по минному полю в Анголе, облетели весь мир. Она доказала, чтобы менять мир, корона не нужна. Нужна лишь храбрость. Казалось, наконец Диана нащупала твердую почву под ногами. Свободная от обязательств перед дворцом, влюбленная и полная планов, она выглядела женщиной, которая наконец-то победила своих демонов. Лето 1997 года было наполнено солнцем, морским бризом Средиземноморья и смехом. Мир наблюдал за ее счастьем через объективы папарацци, не подозревая, что эта сказка уже отсчитывает свои последние часы. Все изменилось в один миг. Тот самый роковой день, который должен был стать просто еще одной остановкой на пути к свободе, превратился в точку невозврата. Знаете, есть что-то пугающе мистическое в том, как все сошлось в одной точке. Париж, огни ночного города и безумная гонка, от которой невозможно было спастись. 31 августа 1997 года. Тоннель Альма. Вспышки фотокамер, которые преследовали Диану всю жизнь, в ту ночь стали последним, что видела женщина, которая просто хотела быть любимой. Известие о ее гибели вызвало в мире не просто шок. Это было похоже на коллективный обморок целой планеты. Впервые в истории многовековые стены монархии задрожали не от политических интриг, а от глухого ропота миллионов людей. В те первые часы после катастрофы Букингемский дворец хранил ледяное молчание. Пока площади Лондона тонули в море цветов, а люди у экранов телевизоров не сдерживали слез, за высокими воротами резиденции решали вопрос протокола. Обратите внимание на этот поразительный факт. Над дворцом не был приспущен флаг. По старым правилам флаг поднимается только тогда, когда монарх находится в здании. И он никогда не опускается в знак траура. Но на этот раз традиции столкнулись с невиданным гневом народа. Тысячи людей стояли у ворот, требуя ответа. Впервые в истории Елизавета II оказалась перед выбором: остаться верной правилам или услышать боль своих подданных. И она выбрала Диану. Флаг был приспущен. Это была последняя посмертная победа принцессы над системой, которая пыталась ее сломить. Но сказка о Диане не закончилась в том парижском тоннеле. Она продолжается в каждом шаге ее сыновей, в том, как Уильям и Гарри оберегают память о ней, в том, как современная монархия, глядя на ее пример, учится быть ближе к людям, учится сопереживать и, что самое главное, учится прощать. Диана Спенсер доказала всему миру: корона — это всего лишь золото и камни, если под ней нет живого пульсирующего сердца. Она мечтала быть просто принцессой для людей, и мир ответил ей взаимностью, которую невозможно купить ни за какие сокровища империи. Сегодня, спустя десятилетия, ее имя все еще вызывает споры, восхищение и слезы. А как вы считаете, смогла бы Диана найти свое счастье, если бы та ночь в Париже не стала финальной? Или ее судьба изначально была предрешена ее великой миссией? Напишите свое мнение в комментариях. И не забудьте подписаться, чтобы мы могли и дальше вместе открывать тайные страницы истории, которые меняют наше представление о мире. Ведь сказки заканчиваются, а легенды, они остаются с нами навсегда.